Всем привет! С вами проект Fresh Баня. Сегодня едем на выездную площадку, Выстрельский район. У нас там будет строиться баня 5 на 7,5. Сегодня принимаем свайный фундамент. И также вечером попозже приедет биоматериал. Нужно принять, проконтролировать. Чтоб все прям чин-чином было, чтоб прям вот доска к доске, сухая, строганная, камерной сушки. Сегодня мы приехали на объект, который строится в Истринском районе. Это будет баня 5 на 7,5. Естественно, это будет каркасная баня. Ну и приехали мы к первому этапу строительства. Первый этап строительства — это, конечно же, фундамент. Ну и фундамент у нас сегодня будет свайный от Королевского завода свай. Ребята уже почти все приготовили, сейчас делаются замеры и сейчас покажем, как вкручиваются сваи. Следующий этап у нас сегодня будет приемка пиломатериала, сухая строганная доска камерной сушки. И смотрите сами. Ну вот, друзья, прошло совсем немного времени, и сваи уже стоят. Вон доваривают оголовки. Все по красоте, по уровню. Здесь вот будет наша банька. За моей спиной сейчас уже готовый свайно-винтовой фундамент. Хочу немножечко рассказать про сваи, про то, какую продукцию предоставляет Королевский свайный завод. Здесь 15 свай, баня у нас будет 5 на 7,5. Пойдемте немножечко покажу саму конструкцию сваи. Значит, у нас здесь оголовок 200 на 200. Свая сама 108 на 2,5, заглублена она практически на 2 метра. Потом обрезаны, выставлены все сваи в уровень. Оголовок проварен и все швы, как вы видите, промазаны битумной мастикой. То есть влага не попадет, туда засыпана смесь песчано-цементная, и которая выдавит всю влагу, и соответственно влаги внутри не будет. Фундамент на самом деле очень долговечный, очень хороший и выдерживает очень большие нагрузки. Расстояние между сваями здесь у нас почти 1,5 метра, а здесь 2,5 метра. Что еще хотелось бы сказать? У каждого оголовка есть отверстия, подготовленные для того, чтобы когда здесь станет обвязка свайного фундамента, он закрепится саморезами, глухарями так называемыми, и будет стоять очень прочно и очень хорошо. Здесь на участке у нас есть наклон, то есть характерный наклон, то есть вот сваи некоторые заглублены больше, как кажется, но на самом деле участок там выше. Здесь перепад от где-то в районе 20 сантиметров на общую площадь свайного поля. Так что ждите дальше новостей, будет скоро здесь обвязка, скоро будем строить каркас. Сегодня еще принимаем пиломатериал и поехали дальше. Так, друзья, разгрузили лес на баню. Чуть больше 15 кубов получилось. Вон. Лиственница, сосна, елка. Баня будет красивая и из качественной доски камерной сушки. Сухой, строганной.